Хендай очень качественно и быстро, в сроки, сделал то, что необходимо украинским железным дорогам, особенно в преддверии Евро-2012. Мы получим 90 вагонов, что составит 10 поездов. Мы хотели бы локализовать производство, то есть, чтобы Хендай разместил производство в Украине. И в процессе за 5 лет Украина должна полностью поменять пассажирские вагоны, которые сделаны в 60-80-х х годах. Также по нашему просьбе Hyundai разрабатывает в такой же поезд несколько спальных вариантов вагонов для таких поездов, как Одесса-Москва, Киев-Москва, Донецк-Москва и Харьков-Москва. Ну, соответственно, и Львов-Москва. Потому что все-таки там, где поезд идет больше 7-8 часов, необходимо будет предусмотреть для пассажиров, которые желают иметь отдельные купе, соответствующие условия. Если поезда будут производиться в Украине, то это будет где-то порядка на 20-25% меньше, чем покупать их по импорту и везти в Украину. А дальше будет все зависеть от организации гарантийного и постгарантийного обслуживания. Желательно иметь одну марку, а не так, как у нас с электровозов было там, 4 вида тепловозов, 4 вида, это все требует, и денег же никто не считал. Поезда вот этой серии будут ну, уж не точно не хуже, а во многом лучше, чем у наших коллег по Евро-2012. Вопрос в том, что они должны быть доступны каждому украинцу. Через сколько мы к этому придем? За 2-3 года это будет уже хорошо. Если мы за 2-3 года покроем основные маршруты, крупные областные центры, это будет уже большой плюс. Реализация проекта уже началась. Этот поезд отправится в Украину теплоходом. И украинцы смогут поехать на этих поездах уже на первомайские праздники. А это уже будет зависеть от Hyundai, что, какие будут пожелания. Купить действующий завод или спроектировать и построить новый. Персонал, конечно, начнут обучать у нас в Украине. И машинисты уже э, тренируются на таких скоростях, э, на, украинских, ну, на, тех, э, на той технике, которая у нас есть. Конечно, обучение будет на месте в Украине и с привлечением корейских специалистов у Машинисты, стюарты – это абсолютно новые команды. Машинисты, естественно, опытные и имеющие большой стаж. Стюарты мы берем из студенческой молодежи и будем гарантировать заработную плату в районе 8 тысяч гривен. Ну, качество того стоит. Я надеюсь, что мы во втором классе должны уложиться до 220 гривен. Чем раньше вы купите билет, может быть, мы начнем со 160, со 180 за 90 дней. То есть будем предлагать особенно туристическим агентствам пакеты. И я думаю, что придем к такому варианту, как лоукост, допустим, в авиации. Здесь применим такие же правила продажи билетов. Задача, чтобы это было доступно каждому. Мы перевозим 62 миллиона пассажиров на сегодняшний день. Это перевозится 300 поезда. И, соответственно, качество какое может быть, если многие простают целый год, чтобы поехать летом со всеми вытекающими. Ни одна страна, даже самые богатые страны в мире не могут себе позволить эксплуатацию поезда 3 месяца в году. От 90 до 120 поездов Hyundai могут заменить все 300. Соответствующей скоростью и они могут перевозить по большому счету мы считали, что 100 поездов может перевести 50 миллионов пассажиров.